Сегодня у нас Андрюха, это наш паренек с Херсона. Вот знаешь, что я тебе хочу сказать, у нас как не Херсонец, так сразу какая-то звезда. Это у нас занял наш паренек э, по самбо. Расскажи, как правильно. первое место со всемирных игр по боевому самбо. Это в личном и в командном зачете. Мы сотворили историю, выиграли все в финалах спортсменов, которые выступают за нейтральную страну, но с российским гражданством. И теперь приехали к нашим друзьям с империи Автко. Вартух, поздравляем тебя Спасибо. А, от души. Это действительно наша херсонская гордость. И вот Андрюхина тачка, его домашняя машина, чтобы ты понимал, даже детское кресло есть. Андрюх, расскажи пару слов, что это за тачка у тебя. Nissan Мурана, 2015 год, газ-бензин, 210 пробега, технически машина без каких-либо вопросов. Передний, единственное, что передний привод, комплектация SL, камера 360, музыка Bose, кожаный салон. В принципе, для семейной жизни, я считаю, идеальный автомобиль. Андрюх, самый главный расход какой? Э, у меня получается 15 литров газа. А, еще тачка на газу. Скажи, если кто-то покупает машину, чему ему надо готовиться? Что-то обслужить можно. Э, у меня есть ну, там, все бумаги по обслуживанию. Обслужил полностью мотор, по коробке сделал все необходимые работы. Ну, машина ездит, никаких замечаний. Короче, хороший мурана. 3000 назад там уже ну, были поменены, все расходы. Машина полностью обслужена. Хороший мурана в Рио и везде она. 13 900 для наших подписчиков. От Андрюхи домашняя тачка. 13 тысяч долларов. Обслуженный Мурана.